Добрий день, це телеканал Соціальна країна у студії Костянтин Крупський. Ми святкуємо всесвітній день серця. І на честь цього запросили до нас до студії лікаря сімейної медицини Костянтина Зеленського. І будемо говорити сьогодні і про серце, і взагалі про здоровий спосіб життя. Константин, добрий день. Здравствуйте. Я відслежував вас от по Ютубу по всім відеозаписам. І про серце знайшов німного ні передач, ні встріч з пацієнтами. Вот там псоріаз є. Уход за грудничками там тоже есть, лечение. ОРВИ, аллергия. И, и очень-очень-очень много-много всего. А вот сердце, ну, по-моему, инфаркт вот как-то вот был представлен, или инсульт, я их все время путаю. А вот все-таки вот так, чтобы, знаете, вот сердце, как оно работает, что там вообще там происходит, что на что влияет, какие-то такие общие такие, ну что ли, советы, то тогда вот как-то я вот не увидел этого всего. Дорогой мой тезка, вы не дочитались до моей книжки про скорую помощь где я описал несколько случаев, не всегда, к сожалению, они позитивные, про пациентов, у которых были проблемы с сердцем. Там действительно были и инфаркты, и инсульты, и стенокардии, и многое другое. Поэтому, возможно, просто не придал этому особого значения, не размещал, не снимал что-то отдельное. Тем более, ну а что-то снимать, собственно говоря. Процедуру консультации ты не снимешь, процедуру лечения, оказания неотложной помощи, тем более ты и не сможешь снять по этическим соображениям, да если бы захотел бы, наверное, некогда было, когда я работал на скорой помощи, это было невозможно. А может быть есть какая-то профилактика, там, не знаю, сердечно-сосудистых заболеваний, говоря таким вот хм. костным медицинским языком? Есть, но она никого не интересует, особенно мужчин, кстати. А вот здоровье больше всего всегда беспокоило женщин. Вот они как-то больше за мужем следили, за ребенком следили, за родителями следили, даже за родителями мужа следили. Но вот мужчины, они до упора, до последнего не хотят идти к врачу. И в этом, конечно, есть особая философия независимости и мужественности. Но, к сожалению, инфаркты, инсульты по чистоте, Одинаково практически встречаются и у мужчин, и у женщин. Может быть, мы сейчас как-то больше заинтересуем все-таки мужчин, и так вот все-таки вот скажем, что да, надо. Но только почему мужчины не идут к врачу? Могу заинтересовать? Ой, это тема отдельной передачи, Я, наверное, тут на... можно жаркие споры устроить до, до ночи до... или до утра. А заинтересовать мужчин просто скажу, что есть определенный вид профилактики, который мужчинам очень нравится. Это 50 грамм спиртного любого каждый день. Именно этот метод профилактики, я не говорил больше и не говорил меньше, этот, именно этот метод профилактики реально снижает э, частоту сердечно-сосудистых катастроф. Это давным-давно доказанный научный факт. Ну, доказали французы на вине, потом подхватили американцы и англичане, но ну, мы уже как бы тоже видим. Да на самом деле я по своему опыту помню, что со скорой помощи... Вот, инфарктами, инсультами никогда не болели а, безхатченки, а, алкоголики, тунеянцы, которые позитивно смотрели на жизнь слегка нетрезвыми глазами. Вот у них минимум проблем было, а всегда инфаркты, инсульты это прерогатива интеллектуалов, это адвокаты, юристы, инженеры, у которых вот проблемы, они с ними борются, это смысл жизни их, это решать проблемы. Это вот. не есть вот сейчас... Пропаганда как-то употребления, злоупотребления, вообще алкоголизма в нашей стране. Вот, видите как? Вот, почти похоже, согласитесь, да? Но я не говорил, что это нужно делать. Я говорил, что это можно делать. Можно, но не нужно. Почему? Потому что Сейчас все больше и больше, кстати, у своих пациентов, особенно молодых, я отмечаю тяга, тягу и наклонность к вот, каким-то буддийским практикам. Uh -huh. Многие ударились в йогу, они там, у них все акуна-матата, они стараются стресса не впитывать в себя. Некоторые даже доходят до того, что вообще не воспринимают стресса. Ну, таким образом, как-то медленно двигаясь в сторону дауншифтинга. А сейчас я так понимаю, что у нас ну, во всей стране большой стресс, который пришел к нам со стороны Донецкой и Луганской области. А как же можно так не воспринимать этот стресс? И участились ли сейчас случаи а, заболевания сердечно-сосудистой системы и вообще проблем с сердцем? Кости, они участились с января по-моему, даже с декабря, но в январе я отметил многим своим людям, сказал, смотрите, через месяц начнется. И таки действительно, весь этот стресс, который начали мы переживать еще, начиная со времен последнего Майдана, как -то, особенно, когда был момент обострения противостояния. Потом противостояние вроде бы закончилось, пошел шлейф заболеваемости. Потом началось противостояние, ну, мизерное, там, в других регионах. И продолжилось в, по максимуму на востоке Украины. Тогда я отметил, что болеют семьями, болеют даже дети. Дети они как лакмусовая бумажка психологического состояния семьи. Вот видит ребенок, что его папа и мама нервные какие-то, раздражительные, не отлипают от новостей, от телевизоров, вот они... Курс доллара, а что там в Луганске, а что там это, а опять что-то взорвалось, опять погиб кто-то, нет, не погиб, опять сотня погибла, опять тысяча погиб... и так далее. И действительно, вот это вот аура, это состояние, типичное состояние среднеукраинской семьи. Конечно, на таком фоне обостряются все возможные заболевания. Если человек не страдал хроническими заболеваниями, то он обязательно чего-то простужается. Вот я только что смотрел пациента. Молодой, здоровый, в цвете сил, но он уже два месяца болеет то простудой, то отравлением. Сейчас у него был гайморит. Ну что это такое? Казалось бы. То есть это, это все от нервов. Это, я у, глубоко уверен, что именно стресса, я сейчас очень легко докажу это: что вот этот вот дисбаланс адреналина, который выделяется во время стрессов он влияет на иммунную систему прямо непосредственно, путем гормональных сдвигов и изменений. Если стресс одиночный был, то организм еще сможет его как-то компенсировать какими-то своими ресурсами. Но если стресс постоянный, то человека колбасит то мы рано или поздно сдаем. Но и вы все-таки как доктор теперь должны сказать, но, естественно, существуют такие методы, с помощью которых вы можете это все снизить, убрать, компенсировать Конечно. и так далее. С 50 граммами в день я понял. А дальше, это мы сейчас привлекли наших зрителей. Так, да. А теперь, э, что можно, если человек сам не понимает суть происходящего и стрессов, э, а большинство людей не понимают, э, то лучше от них бы как-то немножко абстрагироваться. Если это вам не удается, тогда принимайте успокоительные таблетки. Сейчас у меня просто пик просьб. Обычно 2-3 просьбы в неделю, но сейчас чуть ли не каждый день по несколько раз меня просят выписать успокоительный рецепт. И молодые, и зрелые люди, и люди пожилого возраста, возрасте, они стараются или хотят употреблять эти самые хоть какие-нибудь успокоительное средство они не могут себе позволить отлипнуть от экрана телевизора и отлипнуть от гаджетов читать новости но они хотя бы хоть как то спокойно это все воспринимают но это уже хоть какой то плюс те кто постоянно просят меня рецепты я им говорю на определенном этапе стоп передумайте зачем это вам все надо может быть как то не так близко к сердцу воспринимаете, поменяйте вообще философию. Таблетки, они же, как, как краска красит ржавчина, угу. так таблетка просто снимает проявление, она не убирает причины, и механизм вашей реакции тоже на нее уберет. Так что думайте. Хорошо, а какие-то такие классические вещи? Вы о них вообще ничего не говорите? Например, бег, бег, ходьба, прогулка по парку. Вот я зашел к вам на Facebook, а вы вот запостили, там увидели трамвайчик, которые проезжают в Пущеводице. Кто последний раз из Киевлян? ходил пешком в Пущу-Водицу, пусть он даже живет на Нивках или на винограде, или на винограде и видел этот самый трамвайчик. А вы mm -hmm. вот сходили. Пущу я ездил, я смотрел там пациентов, я проезжал мимо. Я просто любовался красотами. Я люблю, я не закрываю себе такую возможность. Светит солнышко, замечательно. Есть листики красивые и замечательно. Сейчас обязательно кто-то позвонит и начнет жаловаться. Так почему же я теряю моменты, не любуюсь природой? А в свое время, да, я бегал трусой по вечерам и действительно социал, красоты природы, это помогает, но это доступно очень немногим людям, это должно быть как привычка. Если ты в привычку его не ввел, то ты физически не в состоянии над собой сделать насилие, это будет насилием. порекомендую человеку сейчас, вы откажитесь от спиртного, от сигарет, но обычно врачи запрещают все, что нам нравится. Вкусную еду, то есть лишить человека всего, а потом бегайте рано вставайте и еще там питайтесь невкусной правильной пищей. Да он, что он сделает? Он скажет спасибо большое, а закроет дверь и скажет, идите, знаете куда, доктор. Вот, и будет все это дальше А делать. как же быть хорошим доктором, к которому бы прислушивались все-таки к советам? А для начала хороший доктор старается завоевать доверие к пациенту. А потом, возможно, не исключено, с помощью юмора в том числе, он пытается человеку показать суть его проблем, и какие варианты решения этой проблемы у него есть. А дальше за пациента аж ты тоже не решишь проблему. дальше сам пациент выбирает. Либо ему бегать трусцой, либо все-таки меньше есть, чтобы похудеть. Либо принимать таблетку, что лучше, если ты вообще ничего не будешь делать. Либо же все-таки как-то помедитировать и переключиться на какие-то другие проблемы. Какое-то хобби найти, чем сидеть и читать э, додыр дыр этот Facebook э, с этими перепостами о том, кто где, как умер и кому какая помощь нужна. Э, или какие-то новости там фейковые или не фейковые. То есть у каждого все равно есть выбор. Просто немножко ему глаза потом открываешь. Но если он тебе верит, он прислушивается. А сейчас вот осенью, там перед зимой, какие-то определенные виды заболеваний вот, обостряются, обостряются. Обостряются шизофрении, особенно обостряются, неврозы. Осень ⁇ это классический период, когда обостряется все, и нервное заболевание в том числе. А что делать во, -во время этого обострения? Не принимать какие-то поспешных решений. Ну, обычно, когда пациент страдает какой-то хронической болезнью, он очень хорошо владеет информацией, что делать. Он начитался в интернете, он порой даже больше, чем врач знает уже что ему конкретно нужно делать. Например, если гастрит же тоже обостряется осенью в том числе, а и сердечно-судистые заболевания тоже могут обостряться. Поэтому люди понимают, ага, вот тут надо, наверное, какая-то диета, кто не справляется, у кого лечение сложное, даже к доктору идет лишний раз. Что касательно психоневрологических симптомов, я думаю, мы можем это все наблюдать по телевизору и можно это не комментировать, потому что это норма жизни. И все-таки вы как доктор должны, ну не, вы не должны, но все-таки есть просьба, вы нам посоветуете, как вообще вот больше сохранить свое здоровье на долгие годы, сердце, его можно как-то тренировать? Для того, чтобы оно у нас там не болело. С точки зрения физики процесса, конечно, орган сохраняется тот, который работает по назначению в разумных пределах. То есть я говорю не только о сердце, но и о мышцах и суставах. Каждый человек после 50 наверняка знает, что такое боль в спине, боль в суставах. Почему? Потому что мы мало двигаемся. Мы на наши органы не даем, соответственно, адекватной нагрузки. Есть, конечно, тот, кто дает чрезмерно, но таких меньшинство. То есть мы мало двигаемся, у нас постоянный застой в мышцах, в связках, в суставах. Наше в сердце в тоже... Мыслях. В мыслях застой. Совершенно верно, кстати, подмечено. А про питание я не буду говорить: это опять будет нудно. Посмотрите, как, что вы едите на протяжении недели. А потом оцените, здорово это или нет. Сами покритикуете свой рацион. То есть, собственно говоря, что мы, мы имеем? Мы ведем нездоровый образ жизни, если говорить лаконично. И возвращаясь там, к нудной риторике врачебной, то есть мы не ведем нездоровый образ жизни. Соответственно, сами делайте вывод. Если вы хотите, многие люди, кстати, кто хочет заниматься профилактикой, они без врачей прекрасно находят методы. Потому что религии существует миллион, в том числе и полезных. Например, там, заняться йогой, там, немножко поголодать, фитнес. Да какая разница, как бы она ни называлась, если человек уже при... уделяет время какому-то своему рациону и подвижности, это уже религия сработает позитивно. А там дальше уже, как, как говорится, как карта ляжет. Если человек рожден позитивно мыслить и в, любом, в любых проблемах, в любых стрессах находит какой-то позитив, то он и будет дальше так двигаться. А если он негатив, у меня есть такой товарищ, что бы ты ему ни говорил, он все равно найдет что-то черное. Ты ему говоришь, у тебя куча проблем, ты на них постоянно жалуешься. Вот сделай так, так, так. Он перекрутит ситуацию, скажет, а так не сделаешь потому-то, а так не сделаешь потому-то. Как говорит моя теща, когда Хочешь, ищешь возможность, когда не хочешь, э, ищешь э, отговорку. Угу. То есть, ну вот все просто. Зачем а... доктор таким людям? Ну все равно вы же можете. А вдруг он изменит свое мнение и станет на черное? Изменит. Изменит. Только тогда, когда его клюнет петух в одно место. Угу. То есть человек меняется только когда стресс. Так просто запланированно он поменяться не сможет. А кстати, у нас вот сейчас стресс. Мы можем как-то измениться всем обществом, всей Украине, в лучшую? Что нам нужно делать? Когда-то я а, принимал участие в социальной рекламе, и мы говорили, один из посылов был: у нас есть шанс. То есть действительно сейчас у многих людей есть шанс. Трухануло же ведь капитально. Это отличный э, момент, как в любом кризисе, сделать что-то какие-то, заложить какой-то фундамент для какого-то будущего позитива. То есть самый отличный момент. Угу. А ничего конкретного вы пока не можете да, сказать с медицинской точки, а точки медицинской зрения? С медицинской точки зрения многие люди, когда это все переварят, и если не заболеют, а станут сильнее определенно, они научатся, как реагировать на стрессы, как фильтровать новости, как разбираться в фейках, как в конце концов спать с мешком, крупы и ружьем под подушкой спокойно. То есть, ну это тоже здорово. То есть, если когда человек всему этому научился, может быть, он действительно поспокойнее будет смотреть на многие бытовые мелочи. Ну подумаешь жена не помыла посуду, ну и хрен с ним. Разве это стресс по сравнению с мировой революцией, правда? То есть это своеобразная такая закалка будет? Да, это своеобразный такой тренинг, ну не кончусь, качественно, наверное, так назвать это дело. Но все-таки в этом негативе определенная есть сторона позитива. А часто ли нужно в жизни выходить из такой вот зоны комфорта, когда у тебя все хорошо, для того, чтобы так встряхнуться и потом как-то вот поменять что-то в себе? Раз в 5 лет, раз в 6 лет, раз в 7 лет что-то вот нужно вот менять, чтобы не застаиваться? Я знаю, вот по себе. Если я слишком оградился от троллей, от проблем, просчитал свою траекторию так, чтобы идти мимо всех, всего этого дела, мне становится нудно, скучно, а потом какой-то очередной тролль так выбивает меня из колеи что я неделю прихожу в себя и думаю, где, мне, где потеряна энергия. Поэтому все-таки лучше, чтобы человек был немножко в тонусе, как наши мышцы, как наш иммунитет. Почему, кстати, знаете, врачи не болеют, которые с дня в день смотрят сопливых, чихающих, кашляющих пациентов? Мне кажется, что вот это возвращаясь к тому, что вот 50 грамм в день, и все, они смотрят на это. Нет, спирт не продезинфицирует такую большую массу организма. Просто очень низкая концентрация будет. У него просто иммунитет постоянно напряжен. Он контактирует каждый день. И иммунитет просто держится в тонусе. Вот и все. Дело не в спирте. А самоуверенность врача ⁇ это плохое качество или это хорошее качество? Не всегда это хорошее качество. Она должна быть в меру самоуверенному доктору, но если он обоснованно самоуверен, верит пациент намного больше, сомневающемуся доктору намного меньше. Вера пациента творит чудеса. Но самоуверенность может быть грехом, если врач не уверен, а что нормально иногда в ситуации, он не должен этого показывать. Вы идете э, путь от э, врача скорой помощи, да. Да? А сейчас вы э, уже семейный доктор. Как вы думаете, вот докуда может дойти? Ну, у нас есть пример, э, Александр Он тоже начинал э, от врача скорой помощи и дошел до известного, э, ну, если не Барда, то просто там исполнителя да по, у по, по, врачей, под у всех врачей, особенно гитару. скорой помощи, э, одинаковая клиника и симптоматика. Ты когда начинаешь познавать мир стрессов и мир невероятных приключений… Тебе рано или поздно такие философские выводы в голове э, происходят, и ты хочешь с этим поделиться, ты в какое-то творчество к тебе прорастает. Вот я написал книжку про скорую помощь, ее озвучили, э, я начал публиковаться в различных СМИ и журналах, в конце концов я был одно время даже ведущим медицинской передачи, являюсь и сейчас экспертом одной из, но э, вот, наверное, это типично. Евгений Олегович, мой уважаемый коллега, точно таким же путем шел, просто он начинал с детской реанимации. Много врачей начинают браться за перо, потому что их поражает сущность и слабость человеческого организма я так понимаю что следующий шаг ну или может быть через следующий шаг это будет уже политика я так вот подвел так как-то аккуратно к этому так вопросу политика это вы намекаете на то что любой доктор у которого есть кредит доверия который хорошо говорит и умеет манипулировать пациентом может быть идеальным политиком ну да вот допустим в том же э, фейсбуке вот сколько у вас там уже подписчиков э, тысячи на ютубе у меня очень много подписчиков Выщиков, как ни электорат. странно но знаете я не думал об этом я не буду говорить что никогда не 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 туда не пойду но я просто не думал об этом в этом пока просто нет потребности хорошо и возвращаясь все-таки к нашему э, сердцу э, сейчас э, людям там за 40 лучше всего обращать внимание на что вес на симптомы. Если человек чувствует плохое настроение изо дня в день, рано или поздно, поверьте, оно выльется в сердечно-сосудистом заболевании. То есть, если я раздражен, то это у меня там где-то что-то… Да, если вы подавляете в себе энергию э, негативную, если вы подавляете внутри себя стресс, вынуждены это делать. Терпеть кого-то дома, терпеть кого-то на работе в больших количествах, больше чем может позволить ваш организм, и при этом у вас есть генетическая расположенность к э, гипертонии, вы ее заработаете. Если человек имеет стресс за стрессом, он открывается, но он не может избавиться от подобной реакции, то э, точно такая же предрасположенность к стенокардии может реализоваться и у него. У нас на самом деле этого дела эпидемия. Тут особых, наверное, даже и предрасположенности не надо иметь. Э, в стране эпидемия гипертонической болезни и ее последствия основного инсульта. Это на скорой помощи видно очень четко. Сейчас стало в разы хуже. Это, <coughs> я уже на скорой не работаю много лет. Но когда уходил, ситуация шла вот просто по гиперболе, по нарастающей. Поэтому надо обращать внимание на ментальное состояние, на ментальное здоровье. на физическое здоровье, поверьте, как бы ни звучало тяжело там, побегать, попрыгать, поправить намного легче, чем изменить мозг. А как же сбросить эту отрицательную энергию, которая вызвана там, на работе что-то, в семье что-то, с детьми что-то, в транспорте с кем-то вцепился? Куда ее девать, эту отрицательную энергию? Напрашивается банальный ответ какой-то в виде рецепта или таблетки. Но если бы я знал и обладал таким рецептом, мог влиять на человека просто даже дистанционно по телевизору, я бы, наверное, точно был политиком. Но увы, я не политик, я даю себе отчет, что не всегда. Пациента можно убедить, не нервничать или да, не обращать внимания на раздражитель. Даже я вспоминаю пациентов, которые без пяти минут у инфаркта, без пяти минут у гробовой доски находились, они не могли поменяться. Это были уже зрелые люди, пожилые люди, просто не в состоянии человек так поменяться. Возможно, конечно, если бы я был там, умудренный сединой, с такой спышной седой бородой, там, дедушка чеховского образа, мне бы поверили чуть больше, но я уверен, и у таких дедушек пациенты все равно не менялись. Так создан человек. У вас есть какие-то любимые пациенты? Я имею в виду по возрасту. Это дети, есть. это подростки. Есть. Вот Кто, кто есть. они? Любимые это дети. Я очень люблю детей. Дети искренне манипулируют, они искренне в своих, даже в своем обмане, они веселые. С ними очень интересно. Злостные, взрослые, они мрачные, они злостные, как я только что оговорился. Вот они, вот такие. Пытаются манипулировать тобой хитро, неуклюже, некрасиво. Одним словом, они все обросшие, как судно корабля, ракушками, своими проблемами, такие грузные. А дети, они легкие, они искрящиеся. Дети всегда боятся докторов, боятся боль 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 больницы. А вот как к вам, дети. Это стереотип. Ко мне большинство детей относятся очень позитивно. Мальчики бегут с мечами и с пистолетами драться, когда я начинаю разбываться, входя в дом. Девочки строят глазки. То есть они привыкли к доктору. Я к ним дружелюбно отношусь, и большинство детей ко мне дружелюбно относятся. Дети в больницах попавшие, они совершенно в иной ситуации находятся. Они видят доктора в белом халате если один из белых халатов сделал когда-то это ребенку больно или неприятно или страшно, он всю жизнь запоминает. Он не любит эту больницу. Единицы детей, которые любят лежать в больнице. Наверное, это только старшеклассники, которые хотят прогуливать занятия. В основном дети не любят больницы и поликлиники. Они любят дома быть, а не ходить по каким-то там учреждениям, где ссоры, склоки, очереди, там, напряженка какая-то. Они ее чувствуют кожей. Дети сейчас действительно такие у нас в Украине? Болезненные, слабые, физически неподготовленные, малоактивные. Вот нам вот эти все стереотипы, опять-таки, из гаджетов это все приходит к нам, из новостей. Урок физкультуры как-то не проводится, там чего-то там нет, нормативов уже нам не надо, оценок по физкультуре нам тоже не надо. Как сейчас дети? Дети, может быть, они становятся умнее, начну с позитива. Но то, что они физически не ней становятся, это, к сожалению, факт. Да, тоже. Статистику, цифру сказать не могу, но я вижу, наблюдаю детей, как они играются на улицах. На улицах их все меньше, но они на переменках все больше сидят в гаджетах. Действительно, предпочитая переписываться, смотреть картинки, играться в интерактивные игры, погружаясь в интерактивный мир виртуальный. А какие-то активные игры, те, которые позволяют развивать их мышцы, кости, это все меньше и меньше, это все реже и реже. Сейчас такая вот осень начинается, там пора гриппа и так далее, и так далее. Вы за то, чтобы детей прививать от гриппа, там, не знаю, как там, поднимать их иммунитет, и тогда, если да, то какими способами вообще? Начнем с прививок, да? Популярный очень вопрос, хотя он уже имеет оттенок негативности. В нашей стране прививки массово дискредитированы неправильным отношением к ним, неправильной трактовкой негативных случаев сам, самими негативными случаями, и в итоге. У большинства населения такая боязнь то ли не на уровне интуиции, скорее на уровне стадного инстинкта к этим вакцинам. Говорит, что вакцина хорошо однозначно плохо. Говорит, что вакцина плохо однозначно тоже плохо. То есть что попало? Я про вакцины очень много писал. У меня на сайте есть целая публикация, посвященная мифам и правде о вакцинам. А вот что касательно, делать ли детям вакцину от гриппа? Только единицам детей нужна реально вакцина от гриппа. Угу. Это ослабленные дети, для которых вирус гриппа может быть фатальным. В основном здоровый ребенок прекрасно переносит грипп, даже если он испанка или куриный или вшиный, неважно какой. В течение 5-7 дней максимум. Поминайте свое детство. Я вспоминаю, у нас единственным лекарством от гриппа был постельный режим, банка с малиной и да. какое-то там Горчичники. старое лекарство амидопирин было, сейчас его уже нету. Оно какой-то близкий родственник аспирина и анальгина. Все, давался он только тогда, когда температура не сбивалась и подкрадывалась уже к 39. Все остальное время ты себе лежал, пил, смотрел мультики или читал, или там, пил чай. Все, и выздоравливали Никаких паник не было. А, я уже молчу про стаканы с газированной водой, да? Помните, когда да. вы все пили там за одну или за три копейки и ничего никто не умирал. И вот когда вы выросли после газированных автоматов, после гриппа и банки варенья, сейчас у вас отдушина это автоспорт, да, я так понимаю? Люблю путешествия, люблю фрот. Что бы вы посоветовали, так вот, чем бы заняться сейчас современной молодежи, чтобы она поменьше сидела ну, вот, вот, вот здесь? Вот, вот здесь? Я своим детям ä, запретил все гаджеты и своим бабушкам, дедушкам сказал, что мы гаджеты не дарим. Точка. А на определенном этапе я понял, как их увлечь. Вот, например, младший еще маленький, а старшая уже очень большая, у нее уже своя жизнь. Ну вот со средним я самолично выезжаю в путешествие куда-то на рыбалку или на покатушке, как мы это называем. Выбираем трудный участок, но живописный, стараемся там проехать. Вот. И он впитывается этой энергетикой, природа ведь все-таки дает, как ни крути. Он очень любит проводить время с папой. Если у вас в семье такая ситуация, вы легко можете стать примером. И сын или дочка будет следовать позитивным ощущениям, стараться следовать ими дальше. То есть они вот, им понравилось находиться в, в такой обстановке, вот они стремятся находиться и дальше в ней. И хотят, и ждут это, этих выходных. Они не стремятся уйти в виртуальный мир, ведь в виртуальный мир они уходят почему? Потому что родители уходят в себя. Родители ведь в новостях и в негативе, и они не знают, как заработать. Они не знают, как скопить на то, на то, на то, на то, как с кредитом рассчитаться, как разрулить, в конце концов, будем называть вещи своими именами. Личную жизнь у большинства людей проблематичную, никто ничего не знает, приходит домой. Как, э, этот, как после нокдауна, а тут дети обвисли его, и ну какая энергетика. Дети развернулись там и ушли, если у них есть гаджеты, а у большинства они есть, угу. вот, и сидят себе в своем виртуальном мире так и привыкают, собственно, вот и все. А что ты посоветуешь таким родителям? Измениться? Да смешно, они не поменяются. А детям что посоветуешь? Возможно, они вырастут и немножко взглянут на мир с другой стороны. Но... Все, на этом закруглимся На этой За... позитивной ноте. <laughs> да, закругляемся. А, семейный доктор Константин Зеленский был у нас сегодня в прямом эфире. А, в честь Всемирного дня сердца говорили и про сердце, и вообще от чистого сердца про работу врача. Дякуем Спасибо. Спасибо. До телеглядачей на телеканале «Социальная краина» мы обовязково еще повернемся.